А, а какие жюри там кто будет? Жюри? Mm -hmm. Макс Барских, Андрей Славянов, Игорь Карамазов. Знаете Игоря Карамазова? Да. Yeah. Вот. Протасов Яр, он с Новосибирска приедет сегодня выступать будет. Mm -hmm. Киркоров будет на подтанцовке сегодня, почему-то так решили, я не знаю. Mm -hmm. Ну и все, и Ротару будет в жюри. Mm -hmm. Приходите в 8 вечера. Хорошо. Mm -hmm. Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Чоткий Паца і з вами я, Григорій Яблуношко. Сьогодні тут проходить репетиція фіналу національного відбору на Євробачення. А я прийшов сюди, щоб допомогти нашим учасникам пройти у фінал. Здравствуйте, я от пройти хочу. Спасибо. Сьогодні ми будемо перевіряти наших конкурсантів на чесність, пропонуючи їм допомогу в накрутці голосів за гроші. Поїхали! Смотри, мені ваша песня нравится більше всіх. Клас. Із всех. Клас. Я могу вам помочь з продвижением. Клас. Как? Я записую, какое место ви хотите. Вот бачишь, там до сюда дядечка Джах. Вот на него и Пожалуйста, продюсер, директор. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Григорий. Меня Очень приятно. Можно вас там на минутку? Да. Идемте вот здесь. Я проанализировал выступления всех ребят. Для меня сальт назад фаворизы. И я могу помочь им с продвижением. 17 тысяч евро первое место. И, ну, второе, третье, я думаю, вас не интересует. Можно ваш телефон записать? Да, пожалуйста. Я представляю э, компанию э, пиар ⁇ Четкий пацан ⁇ Я понял, спасибо. Я ну, подумаю нет, просто. про а, это пожалуйста. пожалуйста. Угу. Удачи. Скажите, пожалуйста, на каком основании вы здесь находитесь? Да и кто? Вы? В смысле? В прямом. Не кто? понял. Ну, вы сейчас подходите, предлагаете нам какую-то определенную услугу. Не, ну, да, кто? конечно. А зачем что это вы вы? делать? Ну, если вы хотите выиграть, то я могу помогать вам. А зачем это делать, если. Я как просто выбираю, я выбираю фаворитов и помогаю за них да. голосовать. Я, конечно, извиняюсь, но конкурс должен быть честный, потому что вы сами понимаете, насколько это может быть проблемно потом вам. Конечно. Ну так. Я просто, если я э, люблю ребят, за я которых понимаю, я голосую, я понимаю, то я но... хочу помочь им всем сердцем. Ну хорошо, тогда вам удачи, желаем просто так, в честном конкурсе. Спасибо. Спасибо. Товарный чек? Да. Счета выписывать? Ну, конечно, как по-другому. Все должно быть официально. До свидания. До свидания. Мне нужно, чтобы, э, когда будет выступать оторвальд, нужно будет отключить музыку на 10 секунде. В смысле отключить? Нет, я хочу просто лично с вами договориться, я 170 долларов вам дам. Нет, ну, при чем тут 170, хоть миллион, но это... Не хотите? Я просто ну, решаю такие вопросы нет. здесь. Нужно деньги вам? Ну мне знаете, так звучит. 200 долларов получил. Доллар, Надо будет все заключиться. Мужики, а вообще кто ваш фаворит? Если не секрет, ну конечно же. Если что, я могу вам помочь, чтоб Таяна выиграла, если хотите конечно. Там буквально 70 гривен с каждого и все. А за 90 гривен беру. Меня попросили передать вам если вы согласитесь за 13 тысяч долларов э, оставить место ведущего, то я могу его перенять себе. Доброе, я завтра закинчу и приступайте. Нет, мне сказали, именно нужно ваше согласие, чтобы перед перешел с ним. Доброе? Да? Ну, случайно. А можно выписать чек вам? Да, я патриот, я люблю нал. А где, где можно с вами встретиться сегодня? Завтра, не сегодня, я бачу, я завтра. Ролику да, проверяли, что во Львове как относится к русскоязычным. Да. Это найржачнейший ролик украинского производства, который я видел в 2016 році. году. Спасибо большое. А можете мне назвать своего фаворита? Конечно. Кто? Конечно, я. Вы? Ну, конечно. И сколько вы можете поставить на свою победу? О, Господи. Есть 600 долларов, 400 долларов и 200 долларов ставки. Ну, конечно, я ставлю на себя. Так, вы ставите на себя, смотрите, 600, 400 и 200 долларов есть. На себя? Да Конечно, это максимум 600 ставлю Да? Хорошо Посмотри на мое сердечко, пожалуйста У тебя пальцы затекли уже mm -hmm. Вот, смотри, я люблю тебя I'm fine I'm very uh, good speaking English. You're so beautiful. Thank you. Oh, magnifique. Mm -hmm. Пошли на Буха Что mm -hmm. там надо говорить? Вы завещанте манификно. Вы А вы не подскажете, через сколько будет выступать Мелевин? Mm -hmm. Я просто не налюбливаю Можно ему выключить звук в арендное если ты потом берешься, так сказать, за нашу судьбу, финансовые все траты. Да? А сколько? Сколько это будет стоить? Вот реально. Нет, если серьезно. Лучше его недолюбливать в стороне, игнорируя. Вот и все. Хочу насолить ему по силы. Да нет, ну, забей. Это все херня. Здравствуйте. Я уже к вам подходил. Да, Татьяна, лично к вам подходит. подошел. Добрый вечер. Так, я вас слушаю. Хочу, чтобы за вас проголосовало 7 тысяч человек. Это Ничего мало. Нужно э, 700 тысяч евро на это все дело. А, зараз, э, Ян, ты где возьми в машине гроши? Если дойти да. до машины, то 713 тысяч, потому что выбирай, за простой... Люди любые. ждут. Нам, нам не ваши нет. Хорошо, э, 240 тысяч долларов. Мы уже, э, в принципе, купил на миллиончик, да? Здесь? Сколько мы? мы да. На Я пишу, Таяна не хочет. Жень, привет. Ты же выступаешь завтра. Да. И, в общем, нужна помощь тебе. Но я могу помочь, чтобы ты по зрительским симпатиям прошел. В каком смысле? Ну, типа, могу сделать так, чтобы тебе проголосовали за тебя. 200. Да, ты имеешь в виду, чтобы типа накрутить голоса? Да. Не, чувак, не, не, интересно. Чувак, 200 бачей и все. И хорошо, 200 бачей сколько голосов? 7 тысяч. 200 долларов 7 тысяч? Да. Ты меня разводишь. Уверен. Я серьезно тебе говорю? Не-не-не, чувак, не надо, правда. я, я за честную игру оно мне очень интересно ну смотри давай если что я там, тут где-то давай там сидит гитарист от еще сейчас попробуем развести его здорово а, Гриша. в общем такая тема я повторил уже к Жеке но он не верит в общем мы можем накрутить вам 7к голосов на зрительские симпатии. Завтра, в смысле, да? Ну, типа, голосование как начнется, так и сможем. Okay. Через... Ну, у нас там есть, по типа, связи и так далее. Okay. С 3 Ну, если ты не... Я могу тебе оставить свой номер, ты прямо сейчас проверишь его. Если что, потом Ну, свяжемся. Okay. Что-то ты набираешь смотришь, что это мой. Все, проверил, нормально. Запиши. Гриша, я бы Я Все, номер я тебе дал, если что-то звонишь. Все, я тут подожду. Ну, если 7К сделать, то порешай. 7К это минимум. 7К. Да. Окей. А, давай ниже, чтобы не было никаких. Ниже, чуть-чуть опусти, опусти. Хорошо, все, номер ты мой записал. Ну, увидишь, короче. Честно, старый, сделайте все красиво. Не хотелось бы просто не Нет, я понял, что вы просто мои фавориты, поэтому я как бы к вам и пришел. Я больше никому не приходил. Я ну, просто выбираю, я выбираю фаворитов. 17 тысяч евро. Первое место. 700 тысяч евро, наверное. Чувак, 200 бачей и все. Вы просто мои фавориты, поэтому я как бы к вам и пришел. Я больше никому не приходил. Окей. Все, значит, до завтра. Давай. У вас есть уже фаворит какой-то свой? Есть, конечно. Что, если не секрет? Э -э, Таня решит Таяна. Таяна? Да. А вы готовы поменять свое мнение за 200 долларов? Э -э -э нет, Пацаны, я не готов. готов. Я... Прям так принципиально? Ну, просто я у нее на бэках пою, поэтому зачем? Торвальд, ну не Торвальд, его, короче, гитарист дал бабки. Короче, гитарист Торвальд дал нам 200 долларов, сука. Сейчас пойдем отдавать. Главное, чтобы не получить пизды сейчас от них. Пошли. Что случилось? Я только что вернулся к чуваку, который дал мне бабки 200 баксов с Торвальдом вместе. Если тебе интересно, о чем мы поговорили, и что было дальше видео, когда мы друг друга нашли. Что случилось? Если под этим видео наберется 25 тысяч лайков, я пойму, что вам интересно. И я у себя на странице выложу продолжение видоса, что было, когда мы друг друга нашли. Ссылку на всю страницу я оставляю в описании, вот здесь вот внизу. И видео выложу там. Если под этим постом наберется 25 тысяч лайков. Так что все. Всем пока. Чувак. Ну що ж, наш експеримент завершено. Слава Богу, що всі учасники притримували чесної гри і не піддались на нашу провокацію. Окрім гітарист з групи Оторвальд. Хоча після того, як Женя Галіч дізнався про це, і я і гітаріст мало не получили пізди. Але в цілому все було чесно і прозоро. Тому бажаємо всім учасникам успіху і нехай переможе найсильніший.